общий расклад Таро, что он хочет от тебя и что ты получишь от него. Таролог Алехандро снова на связи с вами, друзья, и сегодня я предлагаю вам гадание онлайн на картах Таро, где мы попытаемся разобраться с вашими отношениями, посмотрим на отношения с разных сторон, ну и попытаемся понять и определить, чего же вы от друг друга хотите, он от вас хочет, да. И что вы в конечном итоге можете получить, на что можно рассчитывать, что будет дальше. Ну и где-то, может быть, посмотрим планы, может быть, посмотрим чувства. Ну, в общем, посмотрим все, что будет выходить из потока и что нам скажут карты Таро сегодня. Расклад Таро для мужчин и для женщин смотреть можно с двух сторон. И начнем с вашей ситуации. Давайте попытаемся соединить сегодня руны и Таро, будет интересно. Посмотрим на вашу ситуацию с точки зрения энергетических потоков. Да, первая руна, которая выпадает у нас. Дагас, ну, нужно что-то прояснить, хотя, может быть, и так все вам, все и так ясно. То есть, вам или все ясно, или все не ясно. Вообще, это руна солнечного света, бабочка. Ну, как минимум, я вам так скажу. У меня такое ощущение пока что вам не хватает легкости в этих отношениях. Вот что-то гнетет. Да? И, в принципе, может быть, у вас и все и хорошо, но хотелось бы легче, чтобы было, да, или яснее. Еще яснее. То есть, есть какая-то, может быть, недосказанность легкая в ваших отношениях или во взаимопонимании, что ли. Дальше давайте смотреть. Ну, начало неплохое. Бабочка, как минимум, часто на реинкарнацию. И руна Дагас, она предпоследняя, по сути, да, в футарке, символизирует переходной какой-то момент. Часто она говорит о вселенной, Infinity. И, ну, здесь пока надежда на то, что все хорошо, есть. Ну, или была, да, это все-таки первая руна, это прошлое у нас дальше. Видите, Феху перевернутая или Феу перевернутая. Ну, это удача, успех, ну, как бы в материальном плане. Перевернутая Феху может говорить о том, что материализация чего-то в ваших отношениях, вот что-то не материализуется никак. Именно должна быть материя еще. Деньги, ребенок, квартира, успех, прибыль. То есть нет какого-то имущества или не за что зацепиться. Может быть, допустим, нету квартиры, где жить. Может быть, вы не доверяете или вам партнер не доверяет. То есть материальная сторона этих отношений, она не ясна. То есть, может быть, вы делаете ставку на партнера, на мужчину с точки зрения, ну, богат он, обеспечит он вас или нет. Мужчины, смотрите, ну, женщина может здесь, ну, рассчитывать на вашу состоятельность, да, с другой стороны. И, ну, нету как бы, неясно, надежен ли этот партнер как с точки зрения именно вот финансовой стороны, здоровья, здоров ли он физически. Мы говорим сейчас о физическом мире, потому что Феху это вот именно материальное благополучие, да. Силен ли он, да, и хватит ли у этого мужчины сил, да. То есть мы пока что, ну, как бы просматриваем с точки зрения мужчины, потому что Феху это больше такая, ну, материально-мужская руна, да, потому что источник богатства это мужской аспект. Чаще всего. Давайте смотреть дальше. Ну, как минимум, денег не хватает, и материя, ну, что-то не материализуется никак. Может быть, просто не появляется мужчина, да, или не проявляется так, как бы вы хотели, да, вот если обобщить. Дальше третья руна, давайте смотреть. Беркана, нету роста, она перевернутая, да, вот так прямая, так перевернутая. Ну, как минимум, у мужчины и у женщины отношения не растут, не материализуются или не материализуются в аспекте роста, не развиваются. Хотя, ну, Дагас, как минимум, может быть, есть какое-то бремя у мужчины, у женщины. Ну, и это бремя, оно мешает именно росту. Здесь мужчина может не хотеть ребенка, не хотеть быть ребенком в отношениях. И может быть такое, что центральная руна все-таки Беркана у нас, да, идет, нам еще две руны, надо посмотреть. Центральная это отрицательный рост и отрицательное женское влияние. Но либо вы пагубно влияете на эту ситуацию как женщина, да, потому что Беркана все-таки перевернута, женщина перевернута, либо, ну, может кто-то мешает вам, там, третья женщина, или там мама, или сестра, или какая-то барышня лишняя явно здесь. Ну, может, подтормаживает, да. Давайте еще посмотрим. Следующая энергия.
Ну, отношения, если упростить еще, то есть отношения не развиваются и тяжелеют. То есть было вроде бы все хорошо, видите, а потом раз, ну, как будто бы груз пошел, да, то есть вы вроде бы видели много позитивного материального, потом оно начало угнетать, как минимум, и стало, попало в разряд бремени, да, вот так. Ой, вы знаете, вам надо все менять. Эйвас — это руна всегда такой очищение, то есть есть явно лишнее. То есть явно лишний вопрос с деньгами, явно лишний вопрос с ростом отношений, развитием отношений. И все должно измениться. Это уже будущий аспект ближайшего будущего. У вас в ближайшем будущем все изменится. То есть некий груз. Вот, ну, представьте себе, да, допустим, деревце растет, да, и, ну, это деревце либо не поливают, воды я тут, кстати, не вижу особо, либо его там корнями вверх посадили, да, то есть неблагоприятная среда, неправильно, да, токсичная среда появляется. То есть нужно вот избавление, очищение, перемены, да, то есть вращение, это верхний и нижний мир, да, должны как бы проистекать в вашем мире по-другому, да, то есть, может быть, у меня вообще почему-то такое сейчас ощущение, что у вас было все классно, а потом резко все ухудшилось, и вверх стал низом, а низ стал верхом, то есть что-то выплыло на поверхность из низа, снизу, да, вот так, что, ну, явно отбивает охоту развивать эти отношения. Пока что вот такой поток. Ну и дальше последняя руночка, что она нам скажет, давайте еще посмотрим. Геба, и что-то придется принять. Ну, у вас тут так, знаете, или вы все измените в отношениях этих и останетесь вместе, либо с чем-то смиритесь, вам придется с чем-то смиряться. Если вы на что-то отважитесь, что-то изменить, избавиться, очиститься и кардинально поменять, тогда, возможно, пройдет какое-то принятие, и благодаря этому принятию, ну, что-то будет дальше, да, то есть, ну, нужно будет соглашаться. И это руна слиятия, это часто сексуальная руна, то есть, может быть, какие-то есть нюансы. Ну, например, мужчина перестал хотеть женщину. Может быть, здесь, и, допустим, с точки зрения соперницы, если смотрите, да, вот вы в отношениях, и вы знаете, что там есть соперница, ну, тогда, да, тут просто вот у мужчины на вас нету вот этого огня, да, мужского. Это все может еще поменяться, поэтому у вас какой-то вот... Сейчас вот вы в серьезном таком вот находитесь потоке борьбы, негатива и позитива. Ну, давайте его назовем не негатива и позитива. Все-таки здесь мы не делаем диагностику. Кстати, скоро сделаем. Проведу вам диагностику. А верх стал низом, а низ стал верхом, да. То есть это о чем? То есть смешалось, да, перемешка какая-то, какой-то сумбур произошел. И вот это нужно принимать. Ну, давайте еще подсказка духа. Именно вот на дух посмотрим, как, ну, можете на дух посмотреть или как высшие силы видят эту ситуацию. Ну, это перевернутый дар, перевернутый подарок или сокровище, которое не открывается, да, вот. То есть эти отношения, они могут быть хорошими, они могут быть плодотворными, позитивными, успешными. И у них есть перспектива. У них есть перспектива. Но перспектива в чем? Давайте так, не все хотят бороться, а здесь борьбы я не вижу. Я здесь вижу ситуацию в переменах. То есть должны возникнуть какие-то перемены у вас. Если перемен не будет, ну, вы рискуете погубить то дерево, которое посадили, да. По сути, беркан — это дерево или береза перевернутая, да, то есть, ну, эта береза засохнет, да, вот так вот. Дух видит ситуацию таким образом, что эти отношения могут быть как дар, но для того, чтобы они вам были даны, нужно изменять все. Сажать дерево корнями вниз, менять черное на белое, а белое на черное. Ну, как минимум, здесь правды не хватает, у меня такой поток. И нужно договариваться, уметь принимать, смиряться и объединяться. То есть вот эта руна, она не только о сексуальном слиянии или об объятиях каких-то, да, она о компромиссе каком-то, но не вербальном компромиссе, а компромиссе физических моментов. А физики у вас как бы и не хватает. Понимаете, да? То есть вот компромиссе денег, например, или компромиссе имущества. А его не хватает. Понимаете? Итак, на паузу можете поставить и для себя можете написать там пару комментариев, ну или один комментарий, как вы видите поток руны, что вам открыли руны.
Ну и все-таки Атила перевернутая. Каждый из вас, да, вот дух говорит, каждый из вас не может что-то принять от партнера, вы там от мужчины, а мужчина от вас. И на что-то не соглашается. И поменяв подход к этому, возможно, вы примете это. Слышите, да? Давайте посмотрим сперва мужское. Все-таки мужское, а потом вот что он хочет от вас, попытаемся разобраться. Ну, посмотрим, что за мужчина, да, вот что за бабочка и что... Какова причина, вот первая, какова причина, что нету легкости, не хватает легкости, или была легкость, а потом она пропала. Ну, смотрите, здесь королева свечей, а это королева жезлов, она же, да, и здесь огонь, огонь. Или вы перешаманили, вы как женщина, особенно если вы огненная женщина, овен, лев и стрелец, то есть вы как бы перегорели. И тут женщина перегорает именно. Почему я говорю перешаманили? Это не говорит о том, что вы его там на него переколдовали там, или много хотите от него. Дело в женщине. Если эта женщина со стороны, вы знаете, соперница, особенно если она огненная, то она явно своей энергией мешает. То есть есть здесь энергия огня женщины или магическая энергия женщины, и ее в избытке. Поэтому либо вы перегорели к нему, вот вы много энергии ему дали, вы много ему дали любви, там, тепла, ласки, внимания, секса, может быть даже денег и так далее. То есть вы много дали энергии, да? Либо и реально проявилась та женщина, которая не должна никак влиять, потому что Беркана все-таки это перевернуто, мы про это не забываем с вами, окей. Хорошо, что его гнетет и почему нету реализации мужской? В аспекте силы вот этой мужской, да, почему нету мужской силы, куда уходит эта сила, и вот она уходит, и из-за этого не материализуется ничего, да, вот даже его обещания он не исполняет, если что, и что его тяготит, да, вот какой груз на него идет, на мужчину. А здесь наоборот не должно ничего тяготить, здесь выпадает шут, это дух, прям святой дух, да. Либо его тяготит безумие, либо его тяготит отсутствие зацепки за материю, за материальный мир. Тогда этот человек должен быть полностью духовный, просветленный и безразличный к материи, безразличный к деньгам. Очень часто бывают такие мужчины, которые попадаются, да, и в раскладах, и в жизни, и на расклады ко мне приходят, которым материя, они живут другим миром, да, духовным, художественным, там, творческим, приключением, авантюрой, да, то есть у них ничего особо такого нету, да. То есть действительно мужчине безразлично. То есть, да, женщина могла потерять интерес, то есть вы могли друг другу физический интерес потерять. Но это пустота, как будто бы, что его тяготит опустошенность. И у меня такое ощущение, что у вас вот друг другу пустота просто появилась. Женщина перегорела, а мужчине пофиг вообще ему. По шуту, знаете, как это, полное безразличие или полное сумасшествие, да, вот такое. И поведение мужчины, оно непредсказуемо здесь, в материальном мире. Вот потому, что он непредсказуемо себя ведет, соответственно, он в материальном мире ничего и не производит, да. Ему получается как бы плевать на материальный мир сейчас, вот так получается. Хорошо. Может быть, в этот период времени, да, деньги, материя, успех для него не важны. Преуспеть в деньгах, преуспеть в материальном для него не важно. Что сушит дерево или что сушит рост, именно развитие ваших отношений, кроме того, что мы уже увидели, да, то, что вы перегорели или женщина влияет, и что мужчина опустошен. У меня почему-то здесь вообще выгорание. Мужчина в ноль выгорел, а женщина просто, тоже тогда в ноль выгорели вы оба. Как будто бы вы идете на перезагрузку какую-то, окей? Давайте еще подсказку посмотрим. Вы знаете, прекратился рост любви. Прекратились, знаете, все-таки влюбленные, да, и мужчина устал.
тянуть вас на плечах. Может быть, вы устали его на плечах тянуть. Тут уже, смотрите, беркана что же перевернутая. Да, оба устали, оба выгорели. Но что не дает расти дереву отношений? Любовь. Любовь здесь под большим вопросом сейчас. Тут нужно разбираться, любите ли вы друг друга вообще. Знаете, часто так бывает, что прошла любовь, да, посохли помидоры, а тут яблоки, да, как будто бы помидоры. Очень часто вот эта карта, она говорит о перекрестке, и пришло время выбирать. Быть вместе, не быть вместе. И, возможно, какая-то женщина тут и есть, если у вас она, как вы смотрите на ситуацию с соперницей, да, тогда женщина, естественно, мешает. Причем одна светлая, другая темная здесь получается, видите как. Не дает расти именно выбор и любовь. Свободный выбор и любовь. Может быть, и дальше еще такой момент мне почему-то приоткрывается. Если вы принуждаете мужчину, или какая-то другая женщина влияет на него и принуждает его к чему-то, тогда действительно, принуждение здесь быть просто не должно. Потому что если здесь будет продолжаться это принуждение, тогда дерево не будет расти принудительно, да, оно должно расти гармонично. То есть в природой движет гармония, да, с одной стороны, с другой стороны хаос. Но благодаря тому, что есть любовь Всевышнего или Духа Святого, да, соответственно, оно растет гармонично. Здесь не хватает любви, и силы хаоса начинают менять структуру материи. То есть материя ваша, она начинает деградировать. Деградация материи. И это нужно менять. И почему она деградирует? Потому что низы выходят наверх, а верха падают вниз. То есть эти отношения, они идут по наклонной вниз. Можно ли их спасти еще? Пока да, здесь должен быть свободный выбор и мужчины, и женщины. И тогда будет гармония. Окей. Хорошо, давайте смотреть, что он хочет поменять. Или что надо поменять. Мы пока с точки зрения мужчины смотрим, что он хочет поменять. Но смотрите, здесь лидерство. Он хочет быть лидером, он хочет быть первым, он хочет решать. И он хочет поменять ритм огня. 6 свечей — это 6 огня, и все начинается со света, с солнечного света. Может быть, он хочет поменять звуки какие-то, да, здесь именно звуки. Может, он хочет поменять публику, почитателей, окружение. И я вам скажу так, что мужчина здесь больше какой-то действительно, он, знаете, как, точно он к материальному, далековат от материального. И я вам, как женщине, рекомендую здесь не делать ставку на деньги, не делать ставку на богатство. Наверное, тут нужно делать ставку на какую-то магию, мистику, духовный рост, пламенное близнячество. Кстати, эта карта близнецовая, и она в центре. Здесь огонь, и здесь огонь. Здесь пламенные близнецы могут быть, причем хаос еще плюс есть. То есть какое-то вот такое вот горение, неконтролируемое горение, да, в отношениях. Неконтролируемый обмен энергией, где первое знакомство было как вспышка там сверхновой звезды, да, вспышка света, которая затмила, да, прямо ослепила даже вас, а потом было появление прозрения, да, и мир перевернулся, стал с яркого, светлого, стал темным, да, то есть потемнело в глазах, да. Поэтому вот что он хочет поменять, как минимум он хочет поменять подход к лидерству своему, с вами, да, и окружение, которое его, да, его, давайте, паства, то есть, его почитатели, они должны быть какими-то другими, да, или, может быть, вы, вот это, как бы, почтение его, может быть, вы его недооцениваете, и он, где-то, может быть, вы задели его самолюбие, такое тоже может быть, потому что, может, он не такой богатый, знатный, например, да, а в чем-то своем преуспевает. А у вас расчет, скорее, больше вот на материю. Если не на деньги, не на материю, то, может быть, вы конкурируете, да, то есть, тогда получается, что вы как бы два лидера, и здесь появляется конкуренция. Кстати, могу вам посоветовать, здесь почему-то у меня идет поток от рун, менять лидерство, то есть
один день вы лидер, другой день он. Или один, неделю вы, другой он. Почему? Потому что здесь циклы, а здесь смена циклов идет. И вам нужно просто меняться ролями. Сегодня вы лидер, завтра он. Или год вы лидер, год он лидер. Вот так. То есть. Окей. На что он готов пойти и с чем он готов смириться ради вас, да? Что он готов принять пока что. Но он готов принять то, что где-то, знаете, как это, страх такой, страх быть в плену. Но он готов принять, что вы его не отпустите, кстати. Вот, интересно получилось все-таки. Может быть, он готов заглянуть в глаза со своим страхом. У меня почему-то вот это открывается еще дополнительно. И он готов принять, что вы его не отпустите, а он от вас никуда не денется. Неплохая комбинация получилась. То есть он где-то в глубине души своей соглашается, что никуда от вас не денется. Вот так вот. Смотрите, видите, какое откровение руны явили нам с вами, да, сегодня. Давайте еще одну карту. Немножко хочется так сегодня и руны, да, и карты, чтобы еще влезло. Что дух еще нам покажет? Смотрите, опять смотрим его и Атилу перевернутое. То есть, что за дар такой? Каким сокровищем он может вам обернуться, этот мужчина? Сокровище ли он? А если он сокровище, тогда что это в нем? Да, за сокровище такое. Или какой дар внутри него? Или каким даром он может быть вам как вознаграждение, да? Вы друг другу очень шикарный подарок. Во-первых, он вам шикарный подарок. И я вам так скажу, если этот человек сейчас не очень богат, но на пути духовного роста, то он будет не бедный, но он уже будет не бедный в зрелом возрасте после 45 к 50 годам, вот так. Когда он будет уже, изменится полностью, он пройдет, может быть, не один цикл трансформации, то есть этот человек, он, как знаете, перерождается благодаря перегоранию какому-то. Но каким он может быть вам даром? Очень драгоценным, девяткой пентаклей. Но и вы для него тоже можете быть. Поэтому он, наверное, из-за этого и не хочет вас терять. И обратите внимание, здесь 14 умеренность, есть компромисс некий, а здесь 17 звезда, то есть вы очень красиво. Он вас ценит, у вас есть какая-то особенность, может быть там волос, это не, может быть какая-то особенность прически, может быть с глазами, с одеждой, но это роскошная карта, то есть он для вас как роскошный подарок, а вы для него, то есть вы пара, любовь в которой еще можно реанимировать, это вот карта. Комбинация успеха, успешной реанимации, да, вот. Или избавления от лишнего, от скверны, вот какой-то, да. Не скверное, а вот того, что верхний мир вверху, а нижний внизу, да, вот. Видите, у меня сегодня вот обмен миров какой-то произошел. Давайте так скажем. С точки зрения женщины, этого мужчину пока что упускать нельзя. Смотрите, женщина здесь его держит. Здесь держит. Здесь подарок и где-то внутри него, и в глубине души, и в разуме. Сейчас ему на вас прям плевать, может быть. Ведет себя, может быть, как сумасшедший лидер, какой-то безумец. Но не торопитесь делать резких выводов. Истинный дар открывается позже, и истинные подарки, и настоящие вознаграждения духа и высших сил, а здесь настоящий подарок, очень ценный, роскошный подарок, только благодаря испытаниям духа. Хорошо, давайте, что он думает о вас сегодня, да? Что он думает о вас сегодня, прямо сейчас? Вот она умеренность, та, о которой я говорил, вот шестерка, восьмерка и как раз 14. Он думает, что вы ангел. И он думает о компромиссе с вами. Он думает, что вы договоритесь, и что он найдет в вас тот компромисс материального и духовного, и что-то среднее будет между вами. То есть компромисс есть. Хотя кризис сейчас у вас не шуточный. Дальше, что он чувствует к вам, и что тяготит его душу именно в чувствах. Смотрите, тягость, а здесь легкость наоборот, да. Он чувствует, что есть перспектива, тройка свечей. И он чувствует, что огонь
внутри него, внутри его сердца. Огонь, который наполняет его ауру, его кокон, делает его сильнее, шире. Он чувствует, что рядом с вами пламя ваших свечей, вашего сердца, вашей души, ваших глаз и вашего теплого платья, теплой одежды, теплых рук наполняет его пустоту и наполняет его мир светом, теплом, смыслами, новыми перспективами. Он чувствует, что есть перспектива развивать то, что, возможно, поплавилось или перегорело. И если сейчас он не видит вас, не показывает своего лица или повернулся к вам спиной, компромисс в этом может быть достигнут в этой ситуации. И смотрите, тройка свечей. У нас Хэллоуин как раз вот в октябре, через пару месяцев, да. Ну, а здесь тройка, 2-3 месяца у вас может быть компромисс в течение 2-3 месяцев. Поэтому, если у вас сейчас пауза в отношениях, то через 2-3 месяца на Хэллоуин вы можете выходить, когда темное опять поменяется, да, со светлым, или окончательно темное выйдет на поверхность, вы сможете зажечь свечу и с зажженной свечой отогнать это темное от того места, где должен быть свет. Давайте посмотрим, а любит ли он вас по-настоящему и что это за такая любовь. Ну, какая-то любовь, которая зашла в тупик. Это любовь на грани, прежде всего. Это больная любовь, нездоровая любовь по девятке перьев. Это страшная любовь, и причем она не в плане того, что она отпугивает. И да, она сейчас вас друг от друга может отпугивать. Но это любовь, за которую стоит бороться, ну, в плане стоит дать ей еще один шанс. И у вас для этой любви есть еще один шанс. Он есть, и он всего один. Имейте это в виду, девятка перьев — это любовь, которая на кончике бритвы, на кончике, на середине каната, да, то есть под прицелом, да, вот так ее можно называть. То есть вот экстремальная любовь. Услышали, да? Ну и страшная в плане того, что, возможно, вам сейчас страшно потерять друг друга. И вы действительно боитесь. А вы напишите, какая вот по девятке перьев у вас любовь. Действительно там страшная, или на грани, или под прицелом. Ну, сформулируйте свое. Хорошо, давайте еще к нему. Готов ли он все изменить? Найдет ли он в себе смелость быть другим? Ну, это очень противоречивая карта. Очень противоречивая. Здесь девятка, а здесь без номера, или даже 11, 20. Знаете, есть что-то, что его отвлекает его внимание. Он на что-то залип, этот человек. Может быть, это работа, может быть, это какая-то привычка. У меня почему-то у него есть какая-то дурная привычка. Если он от нее избавится, преодолеет ее. И этот человек тревожный. То есть, найдет ли он в себе силы? Я скажу, что да, но это будет очень нелегко. И ключом к этому будет избавление от всего, что его напрягает, злит и отвлекает. То есть этому человеку нужен покой, покой разума. То есть его дисбалансирует и отнимает ему гармонию разум. Ну, разум — это всегда вот темный аспект, да, душа — это светлый, да, свет и тень. Или наоборот, разум может быть светлым, да, здесь, в этой ситуации, а душа будет в темноте у него, да, понимаете, то есть оно поменялось местами здесь. Поэтому, ну, по сути, его спасет, возможно, светлая душа, может быть, ваша, а может быть, свет в душе, где зажженная свеча и искорки света вашего сердца наполнят и оживят его душу, избавят его от страхов. Здесь восьмерка перьев и девятка перьев, понимаете? Окей. Что он не готов принимать? Вот тут мы посмотрели, что он, с чем он готов смириться, а что он не готов принять, простить. Ну вот что он не готов принять. Дар какой-то, подарок. Опять видите, дар. Он вас пока не готов принять, но не готов отпустить. Видите, какой парадокс?
И от вас он что-то не хочет принимать. Может быть, вы ему что-то подарили. И имейте в виду, если ему недавно кто-то что-то подарил, это лучше пока ему не пользоваться этим. Это, может быть, ему и не нужно. Потому что у него в руках какой-то предмет, который ему дает какая-то, тут женщина, девушка. Или посторонний, может быть, человек. Но он не готов принять покровительство, он не готов быть слабым. Понимаете, это покровитель. Поэтому первое, что он не готов принять. Ваше покровительство, вашу силу. Поэтому ваша сила должна быть мягкой здесь. А здесь она достаточно жесткая пока. Поэтому будьте мягче. Здесь вот эта мягкая карта, а это жесткая карта. Это Овен, а это Скорпион. Скорпион — это мягкая сила, но скрытая. Мягкая, скрытая сила. Может коварная быть, но здесь страсть больше. Поэтому, смотрите, он не готов принять ваше лидерство. Он не готов принять вашу помощь. Он не готов принимать от вас предметы, вещи, деньги. Не готов принять слабость. И то, что ему воткнули в руки, там, я не знаю, или есть что-то, чем ему пока что не нужно пользоваться. Это может быть подклад с точки зрения вот этих карт. То есть ему что-то нужно убрать из рук. Окей? Услышьте это. Но в ваших отношениях он не готов принять вашу силу и силу вашего покровительства. То есть ваши лидер, вы лидером здесь быть не можете. Постоянным как минимум. И здесь должен быть компромисс лидерства, как я уже сказал. То есть вы можете меняться местами. Кстати, это обмен. Тоже это карта обмена. Поэтому, возможно, вы должны обмениваться дарами. Вы знаете, такая вот любовь, она какая-то огненная, магическая, волшебная, божественная здесь. И она проходит разные этапы, и через страхи, и через расставания, и через паузы, и через века идет эта любовь. И она никуда не денется. У меня почему-то такое ощущение. Хорошо. Чем он может вас вознаградить? Какой самый большой подарок вы можете от него получить? Или на что он может согласиться? Здесь самая плохая, одна из самых таких неудачных карт, которые существуют в колоде. Ну что ж, она выпадает здесь. Здесь вообще карта страха, боли, ужаса. Знаете, когда дантист или стоматолог или доктор, пытается вас вылечить, но этот доктор, доктор учился в университете, например, юридическом. А потом выяснилось, что он вообще не доктор и вообще не юрист, а какой-то политик. Например, вот как вариант. То есть, по сути, это самый страшный, самый большой кошмар, который может произойти, когда тебя окружает то, чего ты больше всего боишься. И какой самый большой дар он может вам подарить? Он заставит вас не заставит, давайте так скажем. Вместе с этим человеком вы посмотрите всем своим страхом в глаза. И это будет для вас даром. Окажется для вас даром. Может быть, это будет для вас даром как таковым, но пройдет совершенно не даром. Понимаете, да? Может быть, вы за это даже и очень дорого заплатите. Может быть. Но самый большой подарок это, наверное, то, что вы сможете спокойно, равновесно, это весы, принимать самое худшее. То есть вы пройдете с этим человеком огонь, воду, медные трубы. Вот что интересно. И даже все плохое окажется для вас даром. И еще раз повторюсь, ничто не проходит даром. Слышите, как интересно поток играет сейчас. Ничто даром не проходит. И если в жизни что-то приходит, или что-то уходит, или в глаза ты смотришь страху своему, то видно, нужен или нужна ты не только ему одному, то есть не только страху, а еще и этому человеку. Вообще эта карта очень часто говорит о предательстве, кстати, и о том, что вы рассчитываете на одно, а получаете совершенно другое. Но для того, чтобы этот дар получить, вам нужно
очень многое потерять, если не все, да, то есть поставить на кон, потому что по пятерке перьев, да, мы ставим все на кон, и если что-то и получаем, то такой ценой, что, ну, что, возможно, где-то игра и не стоит свеч. Но здесь свечи-то уже зажжены, поэтому и играть это нужно до конца, до самого конца. Ой, не очень удачная комбинация, но смотрите, ну, пятерка я имею в виду, но смотрите, в чем смысл, да, вот этой пятерки с девяткой. Она дает опять компромисс. 14. То, что я говорил, здесь компромисс есть. Здесь есть компромисс. И вот мы пытаемся найти этот компромисс с вами сейчас. Загадывайте, кстати, желание 11 бьет. А в чем компромисс? Этот дух говорит, что сильно много, возможно, сильно большая ставка, сильно высокая ставка. Знаете, у меня сейчас пришло такой инсайт. Кстати, маг внизу. Давайте его спрячем. Такой инсайт. Может быть, вы от него сильно много хотите. Может быть, он просто обычный человек со своими страхами. Вот что мне пришло. Почему? Это же все-таки дух. А здесь ставка на... Ну, это ва-банк игра, да, вот карта ва-банк. А это игра... Не игра, а это роскошь, да, то есть... А это подарок. То есть, ну, не получается ли так, что ваши требования к этому партнеру завышены или завышенные ожидания? И, возможно, идеализация этого партнера, но где-то ослепила вас для начала. А потом, когда вы начали рассматривать темные его стороны, ну, мир перевернулся и прекратилось все. Поэтому где-то ключик внутри вас и внутри ваших страхов. А открывание ключика — это заглянуть своим страхом в глаза и 9,5 найти компромисс, где есть ровно столько места черному, сколько и белому. Вот здесь ровно столько черного, сколько и белого. Окей. Какие у него планы на вас? Давайте посмотрим быстренько. 10 свечей. Он вас просто так не оставит. И как бы ему тяжело не было, а здесь тяжелая, да, вот такая вот обстановка, он будет пытаться удерживать это, нести то, что несет, и доделывать то, что доделывать должен был бы он. Ну и смотрите, здесь и вам отпускать его пока не стоит, этого человека. Ну и Луна, и придется пройти через темный период, вот эти две руны. И что возродится здесь, давайте смотреть. Семерка. Возродится здесь обман какой-то. Возродится здесь обман. Обман, связанный с женщиной. И, возможно, вам придется и пережить предательство и ложь. Ну и колесница продолжения может быть в этих отношениях, но для этого нужно будет ехать. И ехать нужно будет мужчине. Что вы можете получить от него? Что он может вам дать? Но он может вам дать новые цели, и здесь стрелец, отношения на дистанции. Также он вам может дать чувство контроля, но этот контроль с вашей стороны, он излишний, он не хочет быть ведомым. Но как минимум вы будете ощущать, что что-то контролируете. Чего он хочет больше всего от вас? Смотрите, все, огонь идет. Вы знаете, у меня такое ощущение, что вы здесь, вот это все-таки женщина, вот это вы, и вы Дагас, солнечный свет. А он, скорее всего, тьма. И либо это тьма внутри него, и он, вот творческая личность по Луне, это творчество, колесница, это творчество часто, да, но это реализация творчества больше. И в нем, я вам так еще скажу, в нем внутри, если это не колдует кто-то, ну вот, если вы не смотрите с точки зрения соперницы, вот уберем соперницу, то вот здесь в нем внутри
живет очень тонкая, ранимая, хрупкая женщина. Вот эта вот душа его, она хрупкая очень. Очень интересный такой расклад получается. Ему от вас, по сути, и нужен огонь постоянно. Огонь, огонь, огонь. Иногда этого огня много очень. Но поскольку эта женщина внутренне... Да, кстати, он еще может быть и по знаку зодиака рак, скорпион, рыба. И... Да и пока что я не вижу больше так много выраженных знаков, да. Ему нужен, вы знаете, вы как вот энергетический донор. Вы его как будто бы зажигаете. Как зажигалка здесь идете, да. И он хочет, чтобы вы как будто бы вдохновляли его. Именно вдохновляли на разные какие-то направления. То есть вы расширяете его горизонты. И вы его делаете мужчиной именно, да, вот. Он благодаря вам чувствует себя вот это... гармонию, где его хрупкая женщина и его мужчина вот начинают творить вот это вот. Здесь расклад именно вот о творческом мужчине и женщине, которая, вот вы не обидитесь сейчас, да, которая к такому какому-то творчеству, да, вот как у этого мужчины, она от него далека, у вас свое какое-то творчество. Но, тем не менее, может быть, вот эта вот пламенная близнецовость, она дает вам возможность сосуществовать вот в этом формате. И даже отношения с поездками туда-сюда для вас, они важны. Да? Что вы еще можете получить? Ну, кстати, вы легко и просто можете получить от него оргазм. Да? Вот. Ну, очень часто, да, оргазм для женщины может быть проблематичный. Но вот от него вы можете оргазм получить. У нас же тема какая? Что вы от него получите? Получите, вот он. Никуда вы не денетесь. 8, кстати. И он вас тут будет даже немножечко воодушевлять. Вы его как бы на мужской оргазм, да, как подпитываете, а он вас на женский. Окей, это тоже прекрасно. Все по огню идет, поэтому он здесь и есть. А это, кстати, карта любовников. Вот. Хорошо. Ну, вы напишите там в комментариях, вы за оргазм или против. Если хотите, конечно. Да что, смотрите, что творится. Огонь, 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 огонь. Что вы получаете от него? Огонь тоже. То есть, по сути, он получит от вас огонь, а вы получите огонь от него. Круг замкнется. А вы вновь разожгете пламя Творца. И даже, может быть, где-то он вас пережал, обидел. Ну, вот в классической колоде Монара здесь убраны. Это уже рестайлинг, да, здесь убраны все. Вы получите от него вот эту мужскую энергию. То есть, он вас будет хотеть, как лев, именно как мужчина, да, вы превращаетесь как бы в жертву, но в хорошем смысле этого слова. То есть он от вас получит импульс огня, где он станет мужчиной, а вы станете слабой женщиной, вы поменяетесь местами, и ваша сила превратится в слабость, а его слабость превратится в силу, и воссияет новый свет, и то, что было, станет нет, и станет новый день. И новая реальность воссветит вам в глаза. Ну, такой поток какой-то интересный, огненный. Здесь единственное, что будьте осторожны. Какое-то есть у меня почему-то предощущение, что за очень сильной страстью, а страсть здесь вот она 14, она скрытая страсть, здесь может быть какое-то насилие. Поэтому, ну, может быть, не стоит пережимать, да, или не стоит сильно явно доносить до этого партнера, что вы сильнее. Очень часто скрытая сила — это еще большая сила, нежели открытая. Да? Окей, что вы еще можете получить от него? Ну, смотрите, у него 10 жезлов. Он от вас получает 10 жезлов. И вы от него 10 жезлов получаете. И вот я вам скажу, это кармические отношения пламенных близнецов, в которых периодически все меняется с ног на голову. Но именно эти перемены сверху вниз и снизу вверх и дают возможность прожить и быть этими пламенами и не погасить пламень любви и страсти друг к другу. С другой стороны, вы можете смотреть на эти отношения как на долгие отношения двух
замужних, да, в браке людей, или двух родственных душ пламенных близнецов, да, условно говоря, которые могут жить в таком формате бесконечно долго. Ну, бесконечно долго, да. Что вы еще от него получите? Еще вот видите, восьмерка воздуха. А восьмерка воздуха у него вот она. Точно так же, как он внутри себя готов смириться с тем, что я уже говорил, что он не хочет быть у вас в плену, точно так же и он вас не отпустит. Видите? Наоборот. Вы пламенные близнецы здесь. И вот я вам скажу, что не бойтесь ничего здесь менять, поскольку ни он, ни вы не готовы друг друга отпускать, и это линии и нити судьбы сплетают вас, и свечи все не гаснут. И все горит. Это вы, это вы, это вы. Скорее, вы это не соперница. Это даже если есть здесь какая-то другая женщина, да, она здесь по сути ничего не меняет и вашу судьбу с ним не разрывает. Вы неразрывны вместе друг с другом, поскольку судьбы ваши связаны кругом, нитью судьбы. Руны Дагас. Что вы еще от него получите? По сути, это как будто бы вы хотите сбежать из этого плена, но никуда вы не можете деться, поскольку вы, сбегая, завязываете его к себе. И чем сильнее вы хотите от него убежать, тем крепче вы стягиваете нити своей судьбы. И выше летят перья, и страшнее становится реальность, и день становится похож на ночь, а ночь на день. Также вы можете получить от него счастье, но это Марс в рыбах, поэтому здесь скрытая сила женской чистоты, красоты, спокойствия и тихих вод, умение быть холодной, когда градус поднят до максимума, и умение быть теплой, когда рядом почти охлажденное тело. Вы можете быть счастливы и можете быть бабочками, которые порхают над спокойным утренним или вечерним чистым озером. Возможно, это озеро в Альпах, а возможно, в другом прекрасном месте. Но вы же знаете, что время и место не имеет никакого значения, поскольку как счастливые не наблюдают часов, времени и погоды, так и место не имеет значения для пламени, горения и свечения двух родственных душ. Такой вот получился расклад, и он немножко получился на грани света и тени. И если вы почувствовали мерцание света и тени, и в конце расклада почувствовали легкость, то это означает, что ваш дар с помощью духа проводника сегодня посетил уголок і вашого серця. Світло вам та вашому всесвітові. Бережіть себе, кохайте себе та всесвіти, які оточують вас. Бережіть своїх метеликів, які живуть у вашому серці, іноді в вашій голові, іноді в очах або у животі. Бо ваші метелики – це частина вашої душі та вашого особистого, чистого, збалансованого, іноді адського, а іноді райського життя. Все буде добре, лишайтесь на зв'язку і до зустрічі. Па-па.